Я надеюсь, вам понравилось мое предыдущее видео, влог. Простите меня, пожалуйста, за то, что оно было очень короткое. Опять же, извиняюсь, потому что видео будет неинтересным, если оно будет просто все ускоренное. Я имею в виду, что вам будет неинтересно смотреть, как мы будем играть с Олей. И ускорять эти кадры нет смысла. Мне все равно, хоть ускоренные, хоть и обычные будут неинтересные. Я надеюсь, вы меня поймете, а мы поехали. В общем, мы сейчас вот так будем идти и на площадку зайдем. 2 hours later. Извините, пожалуйста, за шум, просто это такой электронный прибор, чтобы работал свет. Просто сейчас нету света, да. Туда вот перейти на сено. Оля, куда ты так быстро? Спустя некоторое время мы пришли в коровник и стали обустраивать наше новое тайное место. И вот вон там, зашли вот сюда, поднялись. Теперь мы вот здесь. Фокус на Олю, да, спасибо. Ну да, вот такое тайное место. И вон там вот видно все. Мы делаем ступеньки. Мы уже вот столько чистили, тут уже даже светло. Ну вот и все, подошло это видео к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Стоп. Что с моим голосом? А, да, точно. О, все, теперь все нормально. Надеюсь, вам нравится моя неделя влогов. Почему я это говорю в каждом влоге? Всем пока-пока!